Так. Окей, еще раз всем привет, кто присоединился. Я еще одну минуту впускаю задерживающихся. Вообще, по возможности, старайтесь приходить вовремя, потому что вот эти 2 минуты с 8 до 8:02 это время, когда вы заземляетесь. Мало ли, может, вы только что проснулись, или бежали, или думали о чем-то. И сейчас можно просто прибыть в здесь и сейчас, перестать перебирать ножками и почувствовать свое присутствие. Мне кажется, одна из проблем современного человека заключается в том, что мы все время куда-то бежим, про что-то тревожимся, и просто побыть здесь и сейчас, ощутить сладость, вкус этого момента — это, наверное, самая ценная роскошь человеческой жизни, которой мы часто не пользуемся, потому что все время куда-то стремимся. Достигать хорошо, но все-таки достигаторская культура, она приводит к очень большому истощению и выгоранию. Поэтому делать для себя маленькие паузы хотя бы на 1 минуту, просто чувствовать момент — это очень ценно. Итак, я думаю, что все, кто хотел, уже присоединились. Я рада приветствовать тех, кто в Zoom с включенными камерами, и тех, кто в Telegram сейчас без камеры. Я предлагаю сразу с места начать. Направьте внимание на свое дыхание, и пока я буду сейчас рассказывать, почему важно снова и снова направлять внимание на дыхание, вы сонастраиваетесь со своим главным ритмом. Вы, наверное, замечали не раз, что ум вас имеет. Очень часто мы находимся как будто в заперти собственных установок, ограничений, паттернов привычных, автоматизмов. И для того, чтобы из них выйти, есть огромное количество способов, что можно сделать. Так вот, самый простой и эффективный — это перезапустить свою психику через тотальное внимание на том, что есть прямо сейчас. Это как вода, которая доходит до кипения. Вы тотально, 100% направляете своего внимания на здесь и сейчас, и благодаря этому потом, когда вы возвращаетесь к своим типичным мыслям, к тому, что вам нужно решить, вы совершенно с другим уровнем продуктивности и эффективности уже на это все смотрите. Свежесть появляется. И чтобы эта свежесть появилась, искусство заключается в этом максимальном сейчасье. Я сейчас немножко ваш ум покормила, чтобы вы тотально пошли в процесс, а сейчас все ныряем во вдох и в выдох. Прямо сейчас, даже если вы никогда этого не делали, позвольте себе этот эксперимент. Что, если я на 10-15 минут тотально буду вниманием в настоящем? Вы увидите, что это сделает с вашей психикой, с вашим настроением в течение всего дня, может быть, в течение всей недели. Поэтому прямо сейчас, честно и тотально, вдох и выдох. Для того, чтобы внимание было действительно на дыхании, направьте все внимание вплоть до кончиков пальцев на всю периферию вашего тела, если можно так сказать. Как часто говорят, кожаный чехольчик. Кожа — граница нашего тела, и этот чехольчик дышит. На каждом вдохе расширяется, на каждом выдохе сужается. Вот сейчас заметьте это физическое движение, физическое буквально. И если вы не замечаете это физическое движение, вы сейчас его можете сделать. Легко-легко кончиками пальцев чуть-чуть двигаться на руках и на ногах так, чтобы вы замечали: о, да, вот эта волна вдоха и выдоха, вот что она делает с моим телом. Вначале можно представлять, более чувствительные люди сразу чувствуют, считывают, ну, прямо сейчас внимание на этом. Не отлетайте, не фантазируйте. Внимание здесь и сейчас на ощущениях, которые дает вам вдох и выдох. Давайте полминутки так просто подышим, позамечаем, понаблюдаем. Если закрыть глаза, можно больше сосредоточиться на ощущениях. Замечайте, какие части тела не включены в общую волну дыхания. Если вы что-то слышали о психосоматике, то наверняка знаете, что все наши заболевания и самочувствие напрямую связано с мыслями и с установками.
И через это дыхание можно хакнуть многие состояния, свои психологические болезни, психологические ограничения и физические недуги. Чем лучше вы замечаете свое тело прямо сейчас, тем лучше вы понимаете, как работает ваша психика прямо сейчас. И в целом, как она работает. Поэтому сейчас еще больше внимания на процессе дыхания, телесном процессе. Представьте, что есть 100% оперативной памяти, и вы эти 100% направляете на обозревание или наблюдение за дыханием всем телом. И если где-то еще ум жужжит, какие-то мысли, договоритесь с собой, улыбнитесь им и направьте внимание на вдох и выдох. И сейчас, если вы с закрытыми глазами, почувствуйте пространство. Если вы с открытыми глазами, постарайтесь сделать так, чтобы зрение вам не мешало, потому что в таких процессах сложно с открытыми глазами. Почувствуйте пространство. Вы примерно же знаете, где вы находитесь. Почувствуйте телом, кожей, одежду, на чем вы сидите, пол, если вы прикасаетесь к полу, воздух всей своей кожей. Почувствуйте, как ваше тело встроено в пространство. Мне очень нравится метафора или образ, что этот мир материален, но только этой частью материи, которая является моим телом, я могу шевелить. И вот заметьте, что вы шевелитесь внутри этого пространства, внутри вдоха и выдоха. Ваш вдох и выдох создает движение материи. И сейчас, если вы будете максимально внимательны, то вы можете заметить или представить, или почувствовать, что это движение материи очень влияет на окружающую обстановку. Если с вами есть живые существа, то на них, на мебель, на настроение в комнате или в зале, где вы находитесь, на улице. Представьте сейчас, что вы как батарея, что ли, топите, да, или излучаете что-то. С физической точки зрения вы излучаете электромагнитное поле. Но вы можете просто представить, что вы своим дыханием что-то запускаете, активируете в пространстве. То есть сейчас уже чувствуете, что это не только ваш процесс телесный вдоха и выдоха, но вы также чувствуете, что вы каким-то тонким образом влияете на окружающее пространство. Совсем, может быть, чуть-чуть. Вы не двигаете предметы силой мысли, но вы создаете электромагнитное поле, которое на миллиметр, на миллиграмм, но меняет свойства этих предметов. Вы, наверное, слышали, что у некоторых людей все время ломается техника, а у кого-то наоборот. Подойдет айтишник, и хоп, сразу компьютер починился. И вот сейчас тоже представьте или почувствуйте, как вы влияете своим вдохом и выдохом. Не старайтесь сразу сильно, мощно повлиять, не создавайте напряжения для этого. Просто допустите сам факт существования вашего влияния. Чем больше вы это замечаете, тем интенсивнее становится ваше влияние, ваше поле, если вас этот термин не пугает. И когда вы так воспринимаете реальность, свой вдох и выдох, чувствуете пространство, у вас появляется чувство центрирования. Я и есть центр. Пуп земли, если хотите. Да? Это может быть такая не очень удачная шутка, но тем не менее. Я в центре. Не я на периферии всех событий, а я в центре, и я своей пульсацией дыхания как-то влияю на окружающее пространство. Пока продолжаете дышать, немного для вашего ума информации. У каждого чувства и состояния есть свой рисунок дыхания. Это давно уже ученые установили. Мы, когда плачем, у нас один рисунок дыхания, когда смеемся, другой рисунок дыхания, когда боимся, еще один. Именно пропорции вдоха и выдоха, глубина вдоха и выдоха, прерывания. У каждого состояние свое. И когда вы наблюдаете за дыханием и стараетесь сделать дыхание плавным, вдох, перетекающий в выдох, выдох, перетекающий во вдох, вы выравниваете гормональную систему, выравниваете эмоциональное состояние. Даже не надо никаких специальных дыхательных практик, просто внимание на дыхание.
И если какая-то тревога или сомнение оттягивали ваш ресурс, то, делая такую практику дыхания, вы можете возвращаться в собственную силу, центрироваться, чувствовать себя, пространство, влияние пространства на вас и ваше влияние на пространство. И сейчас можно такое интересное упражнение сделать. Представьте, что вы как будто облучаете все пространство вокруг себя, и вы можете выбрать, чем именно вы заряжаете пространство, предметы, атмосферу, буквально все, даже собственную одежду. Не просто так, например, мы стараемся со святых мест притащить какой-нибудь камушек, песочек или что-то, к чему прикасался святой, потому что вещи оставляют следы. Ну, вернее, мы оставляем следы на вещах и в пространстве. И вот прямо сейчас вы можете представить или почувствовать, какой след вы хотите оставлять в пространстве вокруг себя. Я думаю, что сейчас вокруг вас немного людей или вообще никого нет, но потом, если вы натренируетесь, вы, когда окажетесь рядом с людьми, вы заметите, какой мощный эффект вы можете оказывать на окружающих, если просто осознаете, что вы оставляете след и что-то меняете своим состоянием. Мы сейчас тренируемся на кошечках, на предметах, а в течение недели вы будете взаимодействовать с людьми. Если хотите, вы можете прямо сейчас представить конкретных людей, с кем вам нужно будет взаимодействовать, и представить, что то же самое упражнение вы делаете, но уже будучи в контакте. На любой деловой встрече или личной, например, очно или онлайн. Самим фактом своего дыхания, присутствия здесь и сейчас и осознаванием того, что именно вы излучаете, и выбором этого чувства или настроения, радость, например, или благодарность. Самим этим фактом вы уже меняете расклад, да, меняете ход игры, меняете все диалоги. Если вы в этом процессе сейчас не улыбаетесь, и у вас лицо кирпичом, расслабьтесь. Будет проще. С улыбкой такие штуки идут глубже и дают больше эффект. Меньше серьезности, больше игры. И еще больше внимания на вдохе и на выдохе. И на том, что вы делаете с пространством или что вы будете делать самим фактом своего присутствия с окружающими людьми. Выберите согревать людей, вдохновлять, усиливать, любить, драйвить. Что важно для вас? Может быть, вызывать доверие. И прямо сейчас это делайте с пространством, а потом в течение недели со всеми, кого вы будете встречать. И если у вас уже получается, то, скорее всего, вы чувствуете, как то состояние, которое вы начинаете излучать сначала ментально, просто включаете этот режим, оно наращивается, как будто вы начинаете получать обратную связь, подтверждение от мира. С каждым вдохом и выдохом становится больше уверенности, силы, гармонии, а достаточно просто намерения. Вот все великие учителя говорят, что все начинается с намерения. Поэтому сформируйте для себя сейчас, что вы будете излучать всю неделю или хотя бы сегодня, с чем соприкоснутся люди, которые будут с вами взаимодействовать, что в них включится от вашего присутствия рядом. И часть в Telegram я на этом завершаю, а мы продолжим с теми, кто сейчас уже в Zoom. Мы сейчас друг друга
будем усиливать и помогать друг другу еще мощнее настраиваться на поле. Мы, как на кошечках, тренируемся друг на друге, вот таким простым штукам, тонким, которые в конечном итоге складываются в общий рисунок влияния или в показатели вашего влияния на группу, команду, аудиторию, семью, да просто соседей. Для тех, кто в Телеграм, я желаю волшебной недели. Пока. Завершаюсь. А для тех, кто в Zoom, включайте камеры, давайте пообщаемся. Так. Так, я запись выключаю. Оп, сейчас. Технически.